И сейчас с нами на прямой связи глава Крыма Сергей Валерьевич Аксенов. Сергей Валерьевич, здравствуйте. Удалось ли вам уже прибыть на место? И что сейчас происходит? Какие меры предпринимаются? Здравствуйте. Я в дороге еще нахожусь. К большому сожалению, еще не доехал до Керчи. Город еще проезжаю город Феодосии. Как только буду на месте, сам буквально вникну в ситуацию. Сейчас докладывают все оперативные службы на месте, все силовые структуры, ФСБ, МВД, Главный Следственный комитет, прокуратура. Все находятся на месте, в том числе из Минздрава. Сведения просто поступают отрывочные. Не хотел бы сейчас просто комментировать, не видя своими глазами. Вот